Итак, у нас сегодня на повестке дня ремонт кровати. Ну, я уже что только там с ней не придумал. Она окончательно грохнулась нафиг. И все вот поэтому заказал 5 ножек с Озона за 1700 рублей. Вот здесь такую подставочку придумал, чтобы она но вчера бесполезно. Опор не хватало, все здесь погнулось. Дети скакали. Ну и, соответственно, сейчас буду полностью кровать разбирать, потом буду ножки все эти снимать, потом вести к токарю, будем вытачивать новые дырочки вот здесь вот, и, соответственно, дополнительные ножки укреплять полностью каркас весь. Ну вот как-то так. На работу после обеда собираюсь. Все, давайте, хорошего дня.